Привет! Это Reborn. У Дениски Карамышева вышел новый ролик, и на этот раз по игре Warhammer Vermintide 2. Знаю эту вселенную, но не знаю про эту игру. Что это за игра? Такая ММОша, что ли, какая-то новая? Просто ни разу не слышал. Надеюсь, будет что-то интересненькое. Так что погнали сразу смотреть без долгих предисловий. Peter Parker. British people watching Spider-Man be like, Peter Parker. Что? Питер Парка? Типа Питер Паркер? А почему Питер Парка? Бауа. Питер Паркер. Я так понял, это Warhammer Legend, который, или как там она называется, фэнтезийная, да? Потому что не очень это похоже на 40к. British people be like, can I get a bowl of water? Чё? Борблеспюхалиско. Выглядит вообще прикольная игра. Это с этого имени ты угорал в начале? Да, я говорю. Борблеспюхалискарч. Battlefield Overwatch. Ой, я вляпался в какую-то херню, меня мошки едят, пацаны. Ад. Я тебя отбил. Я тебя отбил от мошек, да? Я тоже. Сейчас, погодите, он станет как... Подождите, уйду там. Сука! А, ты в меня попал. Блять, прости, Граната. пожалуйста. Блин, что-то как-то какое-то вообще... Какая-то хрень на экране происходит. Вроде прикольно, ничего не понятно пока что. Блять, вы чё? А! Ном-ном-ном-ном. Спасибо. Это он хуй, судя по всему, заглотил. Я чипсы ем сижу. Да, мы верим. О, пацаны тут, блядь. Ассасин, он ко мне вплотную подошел и смотрел на меня. И трогал себя. А чё, Сань, стреляй, у тебя же арбалет. Я перезарядка была. Так. Ой, на меня прыгнул. Здесь он так медленно и печально летел на Заки. Он Он просто... такой, ну мне пизда. Да, такой... Он пока летел, завещание писал. Чуть тяжело сейчас, наверное, школоте с гопниками, да? Потому что... Их нету, да. А их нету? А чё, они... Да, ну... Все, они нормальных людей реабилитировались. Да, не сказал бы. Ну, в смысле, так новое поколение гопников же выросло, поди, нет? Не-не. Хипстеры. Хипстеры... Ну, Не, хипстеры не гопники. Хипстеры, мне кажется, безобидные. Хипстеры, подожди. Ну, то есть, когда к тебе подходит человек отжимать айфон, у которого прическа за 5000 рублей, и от него пахнет ванильным смузи, ну ты что? К тебе что, подходили такие? О, я бочку поднял, пацаны. Бля, опять, да, и почему-то в меня-то ее кинул. Я не знал, что у нее Friendly Fire. Блин, выглядит прикольно, реально игруля. Я бы даже, может, покатал немножко. Правда, она вся на английском, это бесит. Блять, я бы вот это вот подальше выкинул от нас. Вон туда Да куда-нибудь. ладно, крутая. Чё, зачем так Она далеко нужна. выкинул? Потому что она Friendly Fire ебашит. Ну и нормально, никто же её не взрывает. Ну, ты меня плохо знаешь в этой игре. Денис себя взрывает. Видно. О, нет, пацаны, я перегрелся. Сейчас взорвусь. Да ёб твою мать! В смысле, как он перегревается? Не, я вижу вот эту полосочку, а почему он перегревается? В чем прикол? Он же что, батарея? Да чё, я все время забываю про это говно. Как будто, знаете, берешь какое-то оружие в каком-нибудь штаке, стреляешь, он такой раз перегрелся, заклинил, и нужно подождать, пока он остынет. Здесь, правда, он не остынет ни хрена, он просто взорвется. Блять, да ёб... Третий раз. Денис себя взрывает. Чего уж говорить о вас. Себя-то мне хотя бы жалко. А, мы опять как, блядь. Да, мы вернулись к этому лифту, сейчас вниз поедем. И там сейчас бомба будет, а, да? Ой, пацаны. Простите. Вот и наша бочка. Чего? А, ёб... Потому что он Повесил эту бочку в начале не сюжета. просто так. Чтобы её поднести. Типа ружье Чехова, или как это называется? Ну, мы все подамажились. Пока загружаешь. А что это Блять, такое ты еще вредное? берсерка взял, ты вообще ебанутый, что ли, а? Я охуенный. Там еще можно выбирать, значит, героев, и некоторые герои закрыты. Забавно. Сметанка. Я охуенный. Ёбок, блядь. Не Ты правильно позорь угадал. расу гномов. Не позорь расу гномов, пацане, блин. Этот, Ау. смотри, сейчас пополам тебя разрублю, иди сюда. Вот смотри, правда, смотри, Сайрус стал в 2 раза меньше, чем мы все. Ты как это сделал? Ох уж эти шутки про гномов. А кто такой высокий? Саня, что ли? В смысле? Подожди, ну-ка, Сань, подожди, постой.
Саня выше всех нас, ребята, мне кажется, что он компенсирует. Поэтому это и фэнтези игра. Это как называется комплексы. Сайт, как у тебя обзор? Саня там по яйцам босса бьет, выше не достает. Кусай. Ну зато нормально, это же действенно как раз-таки. Нам сейчас, походу, Кусай. чатик бесконечных патронов накинет. Да, бесконечные патроны. А почему тут Twitch нарисован, не понял. Бесконечные патроны. Какие патроны? Бля, Денис. А, да, Friendly Fire-то не отменили, я про это забыл. Я сквозь Петю хуярю бесконечными Пиздец, патронами. Если бы сквозь, просто я все впитал жопой. Начинаю заговариваться. Ну, я просто что-то подустал, пацаны. Блин, Я прикольно после выглядит игра. этой вакцины только отошел первый день. Ты сделал вакцину от коронавируса? Зачем? Да, теперь еще месяц на работе будет говорить, что он устал после вакцины, Ну чтобы да. его не Ну, трогали. слушай, нахуй ты это палишь в эфире-то? Вот Денис один. Почему? Я с Саней, с Петей. Это я потому что тебе подошел. Ну вот, я знал, что ты подойдешь. М. Мне нравится, как из Пети иногда вырывается вот это. Когда ему лень даже хихикнуть просто. Мне кажется, у него рядом лежит телефон, записанный вот этой фразой, и по нажатию кнопки она просто воспроизводится. Слушай, ну Петя вакцинировал, то у него Я просто усталость. устал, да, ребят. Усталость. Все книжки я знаю, где лежат, поэтому их можете не искать. Стукните по бочке, я ее кину. Нельзя стукнуть, пока ты ее несешь. Надо сначала стукнуть, потом брать. Ну, один раз стукнуть, Петя, один раз, блядь, стукнуть. Произошло. А зачем один раз все стукать? Типа, если ее кинешь, она сразу взорвется, что ли? А если кинешь не стукая, она не взорвется, что ли? Не понимаю, ладно. Троллинг. Петя вместо того, чтобы сделать, что вы сказали, засунул я себе в жопу и поджег, блядь. И к много вам еще мобов. добежал, да. Все, да, ребята, смотрите, что у меня есть. Сайдет, хоть Бочка в жопе, да? Тут книжка. Скажи только где. А вот не знаю, допрыгнешь ли, карапуз. Шпник ебаный. Причем, вы смотрите, Сайдет так бегает, у него, короче, ноги в коленях вообще не сгибаются, просто две палки такие прямые. Наверное, у него просто коленного сустава нету. Подожди, ну-ка, Бедный гном. Сайдет, подожди, Сайдет, присядь. Присел. Ни хрена не изменилось. Тебе может и так вот лучше? Не, подожди, поделайте бэк. Я хочу на него. Вообще нихуя не меняется. Ну да, вот просто чуть-чуть. Этот против дантистов. Нет, я ничего против дантиста. Я просто, когда я последний раз был в дантиста, мне, короче, зуб начали лечить. В итоге мне его выдернули, и за все это заплатил почти 10 штук, блядь. 10 штук за то, что просто выдернули зуб, я бы их нахуй послал. Типа, за что? Вырывание зуба стоит 1500 от силы, ну 1000. Этот вырвал зуб, отвечавший за букву «Р». Хороший комментарий, спасибо. Это, если что, уже финальная DLC, которая ветра магии. Оп, я сейчас как раз пустил один ветерок магии. О, господи. Я волшебник. Пердельник ты, блин. Your Wizard Harry. Воздушный маг. Вы слышите? Ой, парни! Нифига себе, это такие же штуки, как в этом были, в Сириус 7, там чуваки бежали без голов с бомбами, по-моему, или что типа того. Здесь вот чуваки бегут с бочками. Парни, берегитесь! Блядь. Да, меня выкинул. Блядь. Я за Петей. Блять, меня сейчас затянет! Убей мага! А он далеко ушел. Тебе, сука. Перегрелся. Двое, что ли, блядь, не могу? Блин, меня в другую кинуло, какого хуя вообще? Блин. И я не смог двигаться и встал в первую еще раз. Что это за ебаное говно, блядь? Так, я сейчас подниму. Беги вперед сразу, ты тебе в четвертый раз ты со засосет. мной это сделал? Ебать, вот это вот, блядь, environment exploring. Сайду, по-моему, просто Слово понравилось такое. слово О, environment. environment, да, вот к нему все это самое. Прилип. Да. Если, кстати, тут голый мужик сейчас в комнату войдет, Сайду такой, нихуя, вот это, блядь, environment. Ты что-то до синтола накачал. Да, бля. Опаньки. Сейчас фейерверк будет, ребят. Фига он качок. Бум, бич. Хорош. Это ты сделал? Да. Как?
Ну, бочку кинул и... А я думал, это, блядь, какая-то опилка твоего этого Нет. сидельца. У Дениса Егор. Вселенной Вермин. Егор. Что за Егор? Каторжник Егор. Что? Такой это, маленький откуда? Егорчик. Егорка. Егорка. Чел полуголый. Такой маленький злой ублюдок. У которого почему-то постоянно на спине текстуры не прогружаются. А, Ой, где? А, ну все, вот он. Ох ты, ёб твою мать! Нифига себе Я он. такого не ожидал, говна. фига он, блин, его долбанул. Нихуя он Сейчас перегреешься опять. плотный. Блядь, что-то плохое, да, делает? Лучше не стоять рядом. А, он превратился в эту ёбань. Фу, что стрёмный чувак. Чувак какой-то стрёмный, реально. Он на меня переключился. Ну, я его танчу. Бейте его, бейте. Опять А, эта он херня. меня жрать начал, блядь. А, не жрать, он мной вас бьет, ну охуеть. Это музыка из игры или нет? О, Ребят, петух, большой, бля, сука. меня заблевали. Фу. А, это нормально, что я нихуя не вижу? Ах, блядь. Да. Не, прикольно Ты выглядит. что прикольно. спрятался, Петя? Мне там комфортно. Петя зассал. Да, я что-то устал воевать. Все. Капец, вы старые, нам говорят. Нет, мы просто старые, без капец. Ну и... Да, Сайду, он вечно 12. Ага. Так он своим жертвам говорит. Мне 12. Ночью. В 2 часа ночи. Не говори родителям. Ёбаный в рот. Вы чё, охуели, что ли? Да, они всем чатом где-то по моим чувствам делают вид, что это меня это еще трогает. А прикиньте, Сайдет потом ложится спать, короче, и плачет каждый раз по часу. Не, у меня ваши фотки к стене прибиты. И А ты вот это- дрочишь перед сном. Не получается. Почему? Вы стрёмные. Ну ты А делаешь мне ты- усилия над Сайдет собой. пытался. А мне ты по-другому говорил. Сайдет месяц пытался, так и не получилось. В школе учился я хреновенько. Как и все мы. Наверно. Я нет, я вроде нормально. Я точно хреновенько, у меня одни тройки были. Лошара. У меня лучшая была биология и... Блять. Странно, ненавидел биологию. Потому что ты учил ее по клипам Виагры. Что, блять? Анатомию еще он учил. Ну это одна и та же песня вообще. Да-да-да. Предлагаю в речи слово на букву П заменять на слово гомеопат. Нормально. Это хорошо, кстати, это принимается. Да. Честно, не понял вообще прикола с гомеопатом, ладно. Офигенный получился ролик, я про эту игру не слышал, я, по-моему, заходил один раз на стримы к ним, и вроде они как раз-таки играли в эту игрулю. Выглядит она прям очень классно, я бы, наверное, сам с удовольствием в нее поиграл. Это просто кооп или какая-то MMORPG? Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто шарит. Но я бы, наверное, еще посмотрел ролики про эту игру у Дениски и его команды. Жду с нетерпением. Лайки поставлю. Офигенный получился видос. Но если вам понравилась моя реакция, не забывайте ставить под ней лайки, подписываться на канал, оставлять комментарии. С вами, как всегда, был Reborn. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.